Ехали мы в Россию. Мой конь начал спотыкаться. Спрашиваю я коня: к чему ты спотыкаешься? Устала я, спать хочу. Но поблизости нигде не было ни одного кустика, ни одной деревеньки. Вот, подходящий стол. Давай я тебя к нему привезу. Спасибо, хозяин. Спокойной ночи. Что такое? Откуда успели вырасти эти дома замуж? Откуда взялись эти цветы? И где мой конь? Я понял. Ночью, когда мы спали, была сильная оттепель, и снег растаял. А где же мой конь? Знание он заносится откуда-то сверху. Вот он, на колокольне. И тут я достаю пистолет и стреляю прямо в печь. Конь спускается быстро